Ксюш, я всегда стараюсь ехать поездом. Я вообще обожаю поезда, особенно на длительные расстояния. Представляешь, сядешь, заваришь себе чайку, колеса за окном берез, елочки постоянно мелькают. Красота, романтика. Ну, не знаю. Вся романтика заканчивается, как только все достают свои свертки, вот эти вот все, разворачивают их и начинают есть. И что характерно, не заканчивают, ведь пока до пункта назначения не приедешь. Это просто удивительно. Все время едят. От одних запахов с ума можно сойти. Ксюша, да ладно тебе, это же не главное. А вот задушевные разговоры с попутчиками. Таких интересных людей можно встретить, да еще и с ними и подружиться. О, кстати, у меня тоже есть история про одного попутчика. Интересная. Ну, романтичная. Ну, не знаю, как сказать. Ехал я в Москву как-то раз в купе. Соседи такие приятные мне попались. Женщина такая приятная и мужчина молодой, симпатичный. Ну вот он сразу на вторую полку забрался и даже есть не стал, чем сразу подкупил меня. Да. И все, больше мы его не видели с соседкой. Но мы его очень хорошо слышали. Причем всю дорогу. Так, подожди, ну и в чем же романтизм-то? В том, что мы его не видели, но слышали, я же сказала. Только поезд тронулся, он как давай храпеть. И все 20 часов храпел. Вот прямо без перерыва, вообще ни на минуту не остановился, понимаешь? То есть, получается, вы эти 20 часов совсем не спали? Ну какой там сон? Мы с соседкой сначала, значит, смеялись, потом нам было уже не до смеха. Это была самая длинная ночь в моей жизни. Ксюш, так надо было его разбудить, и все. Мы пробовали. Он проснется, пробормочет что-то извиняющимся тоном, ну и снова, в общем, храпит. Еще громче того. Вот с тех пор я поездами и не езжу, собственно. Ксюш, вот недаром говорят, что от храпа страдают женщины, потому что чаще всего храпят мужчины. Да я-то ладно, вышла из поезда, забыла, как страшный сон. Но у него же, судя по кольцу на пальце, есть жена. Вот бедная, а как она вообще все это выдерживает? Кстати, Ксюш, а ты знала, что если рядом постоянно кто-то храпит, то у тебя будет непосредственно автоматическое снижение слуха. Но это такая элементарная защитная реакция организма. Казалось бы, всего лишь храп. А на самом деле, какая проблема, а? И гораздо большая проблема, Ксюша, чем кажется на первый взгляд. Здравствуйте, дорогие друзья! В эфире программа «Научиться лечиться». С вами мы, Максим Самаров и Ксения Степанова. Более четверти населения Земли храпит, Ксюша. Так что встретить храпящего соседа в вагоне поезда, ну, это вероятность очень велика. Ужасно неудобная для окружающих вероятность. Храпящему-то что? Он спит себе, ему-то все равно. А вот и нет, Ксюша. Храп не просто досаждает окружающим. Он смертельно опасен для самого храпящего. Да? Конечно! Видишь ли, когда человек засыпает, мышцы гортани расслабляются, из-за чего мягкое небо становится действительно мягким. А если человек лежит еще и на спине, назад западает еще и небольшой отросток задней части неба – язычок. В результате ночью просвет для воздуха заметно сужается, так что при вдохе, а иногда и при выдохе, расслабленные ткани носоглотки и ротоглотки начинают вибрировать. И вот эти вот колебания создают эти вот звуки, да? Совершенно верно, но главное, что сужаются дыхательные пути. И чем они уже, тем сильнее вибрация и громче храп. Иногда путь воздуху перекрывается полностью, и храп сменяется удушьем. Это состояние называется апноэ сна, и оно требует медицинской помощи. Впрочем, обычный храп ее тоже требует. Обычный храп требует медицинской помощи? Я правильно все понимаю? Ты все поняла абсолютно правильно. Внимание на экран. По подсчетам врачей, около 30% взрослого населения постоянно храпит во сне. Храп может быть доброкачественным, а может возникать из-за опасного состояния синдрома обструктивного апноэ сна. Что такое синдром обструктивного апноэ сна? Это состояние, сопровождающееся храпом, периодическим во сне с падением просвета глотки, прекращением легочной вентиляции, то есть поступления кислорода в кровь, то есть гипоксией, фрагментацией сна и избыточной дневной сонливостью. При тяжелых формах апноэ может отмечаться до 400-500 остановок дыхания. Человек может не дышать по минуте и более, а суммарно за ночь около 3-4 часов. Недостаток кислорода во время сна существенно увеличивает риск развития артериальной гипертонии, нарушения ритма сердца, инфаркта миокарда, инсульта и даже внезапной смерти во сне.
пациенту следует обратить внимание на учащенное мочеиспускание во сне, ощущение изжоги и отрыжки во сне, наличие такой рефрактерной, не поддающейся коррекции повышения артериального давления, ночной и в утренние часы, утренняя головная боль, разбитость. При наличии такой симптоматики необходим поход к специалисту. Узким врачом по диагностике заболеваний, связанных с нарушением сна, является сомнолог. Он ставит диагноз апноэ сна на основании характерных жалоб пациента, собранного анамнеза и специального обследования. Во время такого обследования к пациенту прикрепляют множество датчиков, которые регистрируют также электрическую активность сердца, мозга, активность мышц грудной и брюшной полости. После того, как диагноз поставлен, может потребоваться помощь и других специалистов. Зачастую в лечении апноэ принимают участие кардиолог, невролог, оториноларинголог и пульмонолог. Методы лечения апноэ разнятся в зависимости от причин и тяжести заболевания. Это может быть Коррекция образа жизни, снижение массы тела. Ночной сон в положении на боку. Одним из эффективных методов лечения этого синдрома является так называемая неинвазивная вспомогательная вентиляция дыхательных путей постоянным положительным давлением. По показаниям проводят и оперативное лечение хирургическим путем. Важно заметить, некоторые путают отсутствие качественного сна при апноэ с бессонницей и начинают принимать снотворные и успокоительные препараты. Но при апноэ прием таких лекарств противопоказан. Они еще больше расслабляют мышцы и могут усугубить течение заболевания. Чтобы правильно подобрать лечение, лучше пройти обследование и получить консультацию врача-сомнолога. Ну что, здорово. То есть как раз ничего хорошего. А ведь женщины, между прочим, тоже храпят. Храпят. Еще как. Другое дело, что мужчины храпят все-таки чаще, потому что дыхательные пути у них уже, чем у женщин. А из-за чего начинается вообще храп? Ни с того ни с сего, что ли? Основной причиной храпа специалисты считают избыточный вес. Отложение жировой ткани и пониженный мышечный тонус очень способствуют сужению дыхательных путей во время сна. Отличная новость. Чтобы избавиться от храпа, нужно всего лишь сбросить вес. А вот здесь я тебе могу возразить. Вот мой сосед по купе, о котором я рассказывала, который очень громко храпел, он вовсе не был полным, даже наоборот. Да масса может быть причин. Храп может начинаться, например, из-за дефектов неба или увеличенных аденоидов, или привычки спать на спине. А вот нередко храпеть начинают именно пожилые люди, даже не то чтобы полные. Почему? Совершенно верно. Объясняется это все тем же падением мышечного тонуса и воспалительными заболеваниями органов дыхания. Они также с годами становятся хроническими. Вот из-за постоянного воспаления просвет дыхательных путей и сужается. Ну что делать-то? Делать-то что-то надо. Звучит как шутка, конечно, но на самом деле все серьезно. После 40 лет врачи каждому человеку рекомендуют подумать об освоении флейты, или гобоя, или саксофона, или любой другой духовой инструмент, который тренирует мышцы гортани. Прекрасно, здорово. Мало того, что человек ночью храпит и никому не дает спать, он днем будет еще на гобое играть. Это вообще конец света. Ксюш, но не стоит сразу расстраиваться, когда вам только скажут, что вы храпели. Храп может быть и временной проблемой. Сильный насморк, сломанный или опухший нос, инфекции носовых пазух – все это затрудняет вдох. Просвет дыхательных путей сужается. Правильно, и они начинают звучать. Так что стоит обратиться к врачу и полечиться. А лечение основного заболевания заодно избавляет и от храпа. Ну, мне кажется, есть еще одна причина храпа, довольно внятная. Это алкоголь. Я уж не знаю почему, но слегка расслабившись иной раз, храпят даже те, кому это вовсе не свойственно. Ну вот ты сама все и сказала. Слегка расслабившись, а тем более не слегка, алкоголь в целом способствует расслаблению мускулатуры. И мышцы гортани не исключение. Отсюда и храп, который тем громче, чем выше доза спиртного. Таким же свойством, кстати, обладают транквилизаторы, в том числе и снотворные. А вот интересно, может появившийся храп может быть следствием какого-то наступившего заболевания? Или это сам по себе симптом? Ксюш, а давай об этом спросим у доктора. У нас в гостях врач-флеболог, сосудистый хирург, кандидат медицинских наук Владимир Денисов. Здравствуйте, Владимир Евгеньевич. Здравствуйте, мои друзья.
И я так подозреваю, что у вас снова есть вопросы. У нас к вам всегда есть вопросы, и с каждым разом все интереснее и интереснее. Сегодня мы говорим о храпе. Скажите, пожалуйста, может ли храп быть определенным симптомом каких-то других внутренних серьезных заболеваний? Нарушения дыхания во сне, они могут быть вызваны различными причинами. Это сужение путей, по которым мы дышим, либо это провисание стенок, которые эти воздухоносные пути окружают. Могут дети храпеть? Могут, если у них Могут. аденоиды. Да, если у них аденоиды, если у них танзелиты, да, то есть они могут храпеть, и у таких детей в силу того, что они неправильно дышат ночью, у них страдает головной мозг от того, что он не получает должное количество кислорода. Они даже могут отставать в развитии. Что касается взрослых. У нормального человека может быть апноэ. Эти остановки дыхания кратковременные, они никак не влияют на деятельность головного мозга. Но когда остановки дыхания, они становятся продолжительными, когда оксигенация кислородом крови снижается более чем на 4%, да, то есть здесь храп и апноэ, они начинают негативно влиять на состояние головного мозга, а он же работает, он перерабатывает информацию, которую он получил за день, да, а здесь не хватает кислорода. Мозг начинает страдать. Вот вы сказали, что у детей храп может провоцировать там аденоиды, танзелиты, а у взрослых, кроме аденоидов и танзелитов, что-то еще может провоцировать храп? Самое главное, да, о чем мы с вами здесь должны знать, это ожирение. Когда индекс массы тела больше 30, у них уже возможен храп. И, соответственно, если уже индекс массы тела больше 40, такие серьезные товарищи, да, то у них каждый второй страдает храпом, да, и, соответственно, нарушаются и когнитивные функции. Это работа головного мозга, это и понимание, это и запоминание. А что может еще провоцировать храп? Ну, курение. Владимир Евгеньевич, ну вот средств от храпа существует великое множество. Скажите, какие действительно средства помогают? Есть маски, есть подушки специальные, есть держатели для языка. И вообще, что рекомендуют врачи? Что касается помощи, да, храпящим, первое, с чего нужно начинать, нужно заняться снижением массы тела. Не употреблять алкоголь, не курить. Потом гимнастика, да, то есть, которую может вам рассказать лор-врач. А в далеко зашедших случаях существуют хирургические методы коррекции. И об этом вы тоже можете узнать у лор-врача, если к нему своевременно обратитесь. Берегите себя, будьте здоровы и не храпите. Ну вот, теперь стало понятно, что храп – это не просто неприятно, он реально способен навредить здоровью. Да, во время храпа во сне происходят постоянные остановки дыхания. Кислород организм недополучают, страдают сосуды, может также развиться гипертония. Из-за остановок дыхания во сне нарушается нормальный ритм сердца, может развиться ишемия, инфаркт или инсульт. Поэтому, если ваши близкие жалуются на храп, а вы утром чувствуете себя уставшим и разбитым, обратитесь к врачу. У современных специалистов есть способы решить вашу проблему. Так что берегите себя. И будьте здоровы. Ксюш, а ты знала, что храп попадает по причинам развода в первую десятку? Да ладно. Да, честное хотя слово. это логично. Или какой выбор-то? Или замужем, или спать. Ну, хоть иногда. Ну, по правде говоря, есть и обратный эффект. Человек, привыкший к храпу, с трудом засыпает в одиночестве или в тишине. О, отлично. Первую половину жизни она будила его с просьбой: не храпи, пожалуйста, я не могу спать. А вторую половину жизни она его будет: ну что ты молчишь, ну похрапи, я не могу спать. И храпели Прекрасно. они долго и счастливо.